Газон МКАД 31 километр. У нас Юник Фурукава 370, V370. Миш, слушай, возьми это, сними поближе. Покажи, что там, расскажи, что они сделали. Вот так вот клиенты у нас как-то, я не знаю, что они делали, если честно. Он приехал. Он долбанул, наверное, да? Ну, наверное, он собирал так установку или что-то попало. Может быть. А он мог резко крюк вверх задрать? Он мог выдвигать не опустив крюк. Видишь, он во что-то такое острое уперся, потому что там же следов скола нету, вон там, Ну по да. бокам, а удар по центру. Да, но тут ролики вот это тоже зажат. Как-то он там странно сделал. Так, короче, у Ну, нас такой- такая задача сейчас разобрать этот узел, заменить ролики и, ну, не знаю, замену троса будем делать или нет, посмотрим. Вот такой вот у нас вот небольшой ремонтик.